Добрый день. Я Поздняков Андрей Анатольевич, активист Майдана, Одесского, Киевского в том числе. Вчера, 21 мая, на нас было совершено покушение по дороге домой в Одессу. Покушение на Одесской трассе мы связываем с желанием запугать или уничтожить нашего одесского активиста Сергея Худеюка. На дне позавчера проводили суд в городе Киеве, и избрали меру пресечения домашний арест. Мы уверены, что покушение и дела против Сергея это связано с тем, что он и наша организация ведет активную деятельность в направлении просветления антикоррупционных схем, которые есть у нас в Одессе, и иллюстрации нечестных чиновников. Его хотят осудить, не разобравшись в деле о событиях 2 мая. И таким образом запугать активистов, которые знают конкретные факты системы коррупции и отбирания одесситов. Спасибо. Здравствуйте, меня зовут Яков Осташ, я глава организации «Светлой моего дня Украины». Еще, сказав, э, э, товарищ, это действительно так, так что я прошу э, щедро добавить. Э, у нас есть заява, которую э, я, я хочу заразу озвучить. Я просим э, просим прокуратуру, э, прокуратуру продолжить проведение следствия в Киеве и не э, передавать его в Одессу в связи с этой ситуацией, которая произошла с нами э, на киевской трассе. В своєму браченні ми селаємося на статтю УПКУ, а іменно статтю 218 статтю 34 четвертої процесуального кодексу України, яка звучить так: до початку судового розгляду у виняткових випадках, кримінального кримінальне провадження може бути передано на розгляд іншого суду за місцем проживання обвинуваченого більшості потерпілих або свідків з метою забезпечення оперативного та ефективного кримінального провадження. в требовании предоставить э, надлежащую защиту Сергею, его близким и людям, э, проходящим в качестве свидетелей. Мы, основатель, э, мы основываемся на норме статьи УПКУ, а именно пункта 5 части 1 статьи 56 УПКУ ⁇ Права потерпевшего ⁇ Протягом кримінального провадження потерпілий має право за наявності відповідних підстав на забезпечення безпеки щодо себе, близьких родичів чи членів своєї сім'ї, майна на житла майна та житла і пункту 8 частини 1 статті 66 права та обов'язки свідків заяв, заявляти клопотання про забезпечення безпеки у випадках передбачених законом. Мы просим прокуратуру, суд изменить место проведения досудебного расследования и провести его в Киеве, обеспечить охрану и безопасность задержанного Сергея Хадика его родственникам, жене, матери и свидетелям, проходящим по делу Сергея Хадика. Можете задавать вопросы? за Мы немножко не так было на самом деле, то есть не бус, а две машины, BMW 5 модели и тонированные от Toyota Prada. Мы нас столкнули, получилось так, что мы перевернулись. Да, да, да. Мы ехали после суда, после освобождения Сергея Хадика. Мы договорились, что мы поедем, нам нужно было еще решить вопросы в Одессе по документам, но в целях безопасности мы договорились так, что Сергей останется в Киеве. И плюс по состоянию его здоровья, так как в одесской милиции, когда он находился, есть свидетельство того, и на видеокамеру было заснято его побои, он был избит в одесской милиции. С одесской милиции. его слов, что его когда его задержали. Более 12 часов не выходили на связь с родственниками, тем самым нарушив тоже законодательство о затримании. Держали его под сиденьем микроавтобуса, говорили, что заказывают последнее желание, пиццу, суши, тебе сегодня конец и так далее, и так далее. При этом говорили, что он активист Майдана, и они это прекрасно знают, когда они ему это говорили. На что его вывезли без мать, ни жена, ни адвокат у него не были, его в срочном порядке вывезли в Киев, уже с таким толмотом документов на него, как у нас в принципе принято было при предыдущей власти решать вопросы сразу и быстро с такими, по крайней мере, организациями, которые непосредственно преследуют идеалы Майдана и поверили в эти идеалы, что действительно в стране можно что-то изменить, по-настоящему в ситуации с коррупцией, с беспределом чиновническим и подмыванием денег. Призвища прокурора, свидчика, и СУГИЛУ Можете назвать и занимались в 10 страх. Да, я могу вот заместить э, это, В связи с сложившейся ситуацией вчера, пока ни о фамилиях, ни о именах, но речи быть не может. Ну, я думаю, в ближайшее время этим займутся правоохранительные органы, займутся так, как должны заниматься, а не таким образом, как это происходит сейчас. Ну, на тот момент будет больше информации и более конкретной. И не только факт избиения, но и задержание. И так как есть подозрение, что это не просто было случайное задержание, случайное подозрение, это был явный открытый политический заказ. Так как этого человека, ну, его обвинили непосредственно в массовых заброшениях. И более того, со стороны сепаратистов, которые были и есть в Одессе. Этого человека знают как ярого активиста Евромайдана, киевского, одесского. Он, он патриот. И говорить о каком-либо сепаратизме с его стороны это крайне глупо. крайне глупо. Отсюда мы делаем вывод, что это политический заказ. Без, без, и в ближайшее, время, в ближайшее время будет информация конкретная с фамилиями, с Скажите, пожалуйста, оставили а здесь? Какая цель была? Ну, понимаете, когда мы его начали разыскивать, мы ехали с открытия, его задержали на обратном пути по дороге с открытия памятнику, памяти Небесной Сотни. Он уехал на мотоцикле вперед, его преследовали, все-таки задержали его. Вопрос, вопрос в том, что... Мы его искали долго, никто никому не сообщал, где он. Эм, нашли мы все-таки спустя долгое время, где он есть все-таки там в органах люди, которые переживают, ну, наверное, так дали знание. Мы, естественно, приехали сразу туда, начали задавать вопросы, кто задержал, почему, на каком основании, но они явно этого испугались и перегрузили его с райдела в автозак, пытались его вывести. А мы заградили, естественно, выезд ворота с территории райдела. После чего они отъехали обратно этим автозаком и сопровождающей машиной. Нас подъехало всего три машины наших активистов, которые знают Сергея. Ну и мы, естественно, искали его. Они пригнали туда спецподразделение «Сокол», Примерно человек 30 их было. Они просто оттеснили нас от ворот, выехали автозаками, сопровождающими машины. Но мы решили сразу ехать за автозаком, чтобы хотя бы знать, куда его везут. Но там же на месте наши машины были моментально заблокированы. То есть выехать у нас не получилось следом за автозаком. И все. И знали мы, что Сергей там ну, на протяжении, может, часа полутора. После того они уехали, и мы уже непосредственно нашли его здесь, в Киеве. Ну, о каком да. Я нет, я считаю, что они побоялись там его ну, проводить какие-то следственные мероприятия или судебные, только с той э, целью, но ну, они боялись того, что люди зная этого человека, непосредственно Сергея, они не станут на его защиту, так как я его знаю тоже лично, но я бы, я бы стал и стал на его защиту. Они понимали это, а так как им надо было незаконно его арестовать, вывести, осудить, они пошли таким путем. Так он оказался здесь. А да. С кем вы связываете? Ну, более конкретно, сейчас опять же таки я повторюсь, с целью безопасности мы уточнять не можем, но наша общественная организация проводила в Одессе очень громкие акции по выявлению и взяток, и ну очень громкие акции. Это и судьи, это и прокуроры, это и милиция, и бизнесмены, которые... Пособничали и Януковичу, и сейчас, в данное время, они никуда не делись, они, опять же, продолжают незаконно зарабатывать деньги на, на обществе, на, на людях Одессы, ну, и это все из одного в другое перешло, и таким образом, Я понимаю ваш вопрос. Есть? Правильно. Смотрите, к примеру, если посмотрим это как определенный сценарий, да, то есть есть определенная проблема. Да? Людей в правспилках, насколько мы знаем, СБУ говорит и утверждает, что их сожгли. Правильно? Правильно. Утверждают спецслужбы о том, что был хлороформ. Правильно? Правильно. Мы знаем, что с Соборной площади до Куликового поля активисты шли более 40 минут не было не проведено никаких мер для защиты тех активистов, которые находились на антимайдане. Первое. Второе. После того, когда зажглось, зажглись профспилки, и горели они не только э, из на первом этаже, но почему-то они зажглись и на третьем. И на... Что за машины, бусы, которые до сих пор умалчивают и никто об этом не говорит? Приезжали на Куликово поле и вытаскивали оттуда активистов под оружием и никто этого почему-то тоже не освещает. И становится вопрос: может эту информацию просто никто не хочет расследовать конкретно? Может, эту информацию действительно хотят легче взять, скинуть на людей с той стороны и с той стороны, и сделать виноватых простой народ? Опять же, вот это вопрос становится. И, конечно же, взять человека, показать, что вот мы взяли человека с антимайдана, мы взяли человека с Майдана, вот мы нашли виноватых, вот они виноваты, вот на них можно все и скинуть. Возможно, и в этом вопрос, мне так кажется. Можно вопрос? Сейчас у вас поменялось руководство в милиции там в одессе. И то, что вы сейчас рассказываете, немножко не стыкуется. То есть получается, что они продолжают действовать теми же самыми методами, либо же намеренно вывезли из Одессы в Киев, чтобы с э, надеждой, что в Киеве удастся провернуть эту вот аферу. Да, мне кажется, скорее всего, что с надеждой, что э, они ему припишут, что он э, сепаратист, э, он стрелял со стороны сепаратистов, э, в одесситов, хотя там ну, то, что они пишут, то что они говорят, хотя э, когда он был на соборной площади, он при мне парень, которого убили, первого парня, которого убили на соборной площади, он подходил к нему, проверял пульс и сел на бордюр, закрыл лицо руками и заплакал. То есть это на самом деле видеть то, что происходило там, как бы. И ни один одессит, ни один человек, который выступает за единую целостную Украину, никогда не скажет, что Сергей не отстаивает интересы единой целостной Украины. Вот так, наверное, скорее всего. А на то, что сейчас происходит в Одессе, лично нас преследовали, когда мы оттуда выезжали машина, белый бус с черными номерами. Номера мы записывали, у нас они есть на бумаге. Полная машина людей с автоматами, при этом в военной форме, и так вот они разъезжают по городу. И люди с автомайдана, ребята, тоже говорят, что на них началось давление. Массово всех начали возбуждать на всех уголовные дела. И Сергей тому еще вопрос. Вы сейчас сказали, что э, вы, вы сказали такую фразу и сказали, что это правильно, что в, в одесских проспелках были сожжены люди. Но я не говорил о том, что вы, это вы правильно. сейчас вы это бер... сказали. Еще Нет, вы я не то сказал. Секундочку. Я сказала, э, вы сейчас сказали, что в одесских проспелках были сожжены люди, и второе, второе, то, что вы отметили, что это был газ хлороформ. Но судя по тем снимкам, которые мы видели сразу, по трансляциям, там на самом деле никто не сгорел вообще. Там только вот четыре трупа, те, которые внизу действительно были на фото, видно, что это люди обожжены. Остальные удушены газом. Как вы сейчас вот, оцениваете, ну может быть, как одесситы, как те люди, которые были там на месте? Я, я понял ваш вопрос. Смотрите, я вам скажу так. Все, что там, мы видим только с телевизора. Мы видим только те картинки, которые нам преподносят, и мне кажется, в основном разделение общества идет только по тому, кто какой канал смотрит. Хотя большинство людей и все хотят жить в своей единой целостной стране и развивать, развивать технологически, развивать экономически и не воевать между собой, успокоиться и действительно строить что-то для наших будущих детей, для нашего будущего поколения. Для того, чтобы Украина была той страной, которая не присоединяется к кому-либо, а делает так, чтобы хотели к ней присоединиться. А вот это мечта, по крайней мере, сегодняшних, сегодняшней молодежи, та, которая мечтает о сильном, гордом государстве, как Украина. И поэтому, я вам скажу, те картинки, которые нам показывают, как бы надо уметь еще их анализировать, надо уметь все-таки понимать, для чего, почему и с какой целью это делается. По крайней мере, для меня и нашей общественной организации, и большинство наших активистов, есть фотографии, где мы людей там в профспилках спасаем, мы разобрали сцену, поднесли туда, и я лично с аптечкой оказывал первую помощь пострадавшим, перевязывали их, бросали канаты, вот мы с Андреем вместе бросали канаты людям на второй, на третий этаж, чтобы спасать людей. Потому Вопрос что, состоял в том, вы как очевидцы, вы подтверждаете, что люди действительно там сгорели или их просто удушили газом? Мы как очевидцы, я вам скажу, что ну, я видел много дыма. Я видел много дыма, который шел изнутри и люди разбивали стекла и стояли на корзнизах и дышали. То есть выходили, прятались от дыма. Вот это я видел. А что конкретно? чтобы там кто-то сгорел, именно трупы и так далее, я этого не видел. Хорошо, тогда почему именно на вас вот были эти нападения? Если вы ничего толком не видели, ничего толком не знаете, просто хотят на вас повесить это дело, почему именно на вас? Ну, я не думаю, что у них вообще что-либо получится э, навязать или повесить, э, но э, мы сейчас говорим за Сергея Ходийка, э, то есть э, Сергей – это активист… Э, евромайдана и человек который непосредственно э, участвовал всегда во всех э, митингах возле возле этого э, дюка э, у нас э, в одессе и выступал всегда за единую целостную проект есть э, касательно почему его э, э, потому что он непосредственно помогал э, всегда помогал э, многим из э, майдана Тренинги, футбольные матчи, люди проходили реабилитацию, людей кормили, одев, кормят и одевают до сих пор. Как бы, и организация нашей связь будни Украины, которой Сергей помогал, она начала очень горно развиваться и бороться все-таки за идеалы Майдана, за что стоял Майдан против коррупции, против беспредела, против воровства, а, во имя развития, во имя счастья и будущего своей страны. А, и к нам начали, конечно же, тянуться люди. К нам начали э, с других организаций приходить и говорить, ребята, давайте мы вам чем-нибудь поможем, давайте вместе, давайте вместе что-то создавать. А, возможно, э, мы просто стали костью в горле э, в связи с нашими акциями, э, которые были против коррупции, мы пытались иллюстрировать наших недобропорядочных чиновников. Скорее всего, да. Спасибо. А, исходя из тех фактов, которые вы давали в суде конкретно, а, можно ли делать вывод, что это уже не первое нападение, то есть и подробнее вот. Да, вы правильно задали вопрос. Это не первое нападение. У нас за один день сожгли более 10 машин, пару, пару дней назад вроде. Ребят-активистов с Евромайдана пишут на, в социальных сетях, что они знают их адреса, знают, где они находятся, выставляют их адреса в социальных сетях, говорят, приходите, мы будем вас как бы мочить и так далее. А, а по поводу Сергея уже есть пост, э, на основании которого можно понимать и беспокоиться за его безопасность, а, что со стороны а, то есть, э, людей, то есть, которых можно называть сепаратистами или так далее, что ему сюда дорога заказана. То есть, если он приедет в Одессу, его убьют, что как бы, фактом является вчерашнее происшествие с нами. А можно еще раз детальнее про <coughs>, напады ваш, Вашего выезда из Одессы? И вот сам напад после суду в Одессу. Более детально, более детально. Более детально, я думаю, мы можем дать пресс-конференцию конкретную, то есть, где мы опишем всю ситуацию и при этом ребята наши пострадавшие смогут тоже говорить. И, в принципе, как бы мы уже выложили эту информацию. Эта информация есть доступная в социальных сетях. Ее можно а, вспоминать, опять переживать с Это уже было на самом деле страшно, когда ты понимаешь, что сейчас могут подойти и просто и просто ну и все. Самое, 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 самое хорошее самое спасение, когда ты понимаешь, что есть небезразличные люди, которые э, могут помочь тебе в трудную минуту и оказать помощь. То есть когда человек, который подходил к нам с автоматом, э, испугался проезжей машины и сел в машину и уехал, вот это было счастье. Вот это ты когда понимаешь, что он разворачивается и, ну, и уходит в обратном направлении. Ты понимаешь, что это счастье? Скажите, на кого? Когда мы выбрались из машины, мы достали Женю в бессознательном состоянии. То есть мы думали, что Сергей Евгений погиб, потому что он хрипел и ну, вот так. Потом подъехала машина, вот самое, что было для нас как бы интересно, машина был за черный джип номера мы не запомнили, что все были в шоковом состоянии. Но человек был в кепке, в перчатках, подошел, посмотрел на нас и сказал, вам нужна помощь, скорая. Мы сказали, да, сейчас я вызову. И сел в машину и уехал. Как вы добрались обратно? Нам вызвали скорую, приехало два ремобиля скорой, нас отвезли в ближайшую, в ближайшую больницу. Мы не говорили ничего о том, что я с, сразу с ребятами скорректировал, чтобы как бы, ну, дава, авария, ничего подобного о том, что произошло, почему произошло. Пока мы не созвонились с ребятами с автомайдана, с самообороны, которая приехала для того, чтобы нас защитить, мы никакой информации ни милиции, никому ничего не давали в целях своей безопасности.